Так, нужно нарисовать кружок. Стояба, пчелки, они нас используют. Когда я пытаюсь поспать на травке, вы всегда на меня нападаете. Ну, зачем нафиг? Мы же вместе здесь. Мы одна команда, мы заодно. Мы не должны враждовать. Мы должны быть на одной стороне. Пчелка, вы наконец услышали меня, гребаные пчелы. Так я рад. Не понял. Гребаный ты. Ай. Ну хотя бы здесь кафан. Ну хотя бы нет здесь этих тупых пчел. Кто еще тупой? Ну вот опять. Нарисуй квадратик. Спаси от космопчел, нарисуй тарелку. Спаси от метеорита, нарисуй планету. И я там буду жить. Если криво нарисуешь, я тебя убью.